Модель FX111 является упрощенной версией модели 112. Представляет собой небольшой станок с ручкой для переноски для настольного размещения. В базовой комплектации фрикционный коврик, как дополнительная опция идут штыри для упаковки легких объектов. Также возможно исполнение с кареткой от старшей модели 4ECO212. Данная каретка может быть также оснащена блоком обрезки, а также большими штырями. Такая комплектация станка предполагает напольное использование и подходит для упаковки очень легких, но относительно объемных объектов упаковки.